В общем, вот как сей данный девайс работает. Значит так, блок о мощности, он у меня где-то здесь, сколько? 450. -ка. Ну, 450 даже, скажем так, не хватает. Ну, чтобы для что-то такое интересное надо мутить с но уходит защита. В общем, вот как правильно оно работает. Значит, два тумблера, два. Еще контролька нужна. Плюс постоянно идет на Черный провод. Постоянно. И плюс постоянно должен поступать на выключатель электромагнитного клапана топлива. Вот что. Вот этот тумблер, два тумблера. Второй тумблер это значит вентилятор и накал. То есть ставим его в положение. Но ну, блок не срабатывает у меня, потому что в защиту. То есть его включаем. Питание выключено. 0 его то есть включаем независимо от того включено или выключено питание плюс должен всегда приходить на черный провод термореля. для чего он обеспечивает продувку после выключения включаем ну по идее должен включиться но блок не выдерживает топливо выключено значит прошел прогрев свечи накаливания еще причем просадка, наверное, дикая, наверное, вольт 10, наверное, на блоке. как ты иксовый обычно скажем. Ну, секунд 30 там или сколько там положено. 30 ждать не будем. И потом включаем, значит, подачу топлива. Вот, щелкнул. Пошло топливо. Опять-таки, вот для чего дренажная. Все, она запустилась. 3 секунды она запустилась. Теперь, как она только запустилась, контрольная лампочка, она ну, то есть нагреется термореле и лампа должна потухнуть. То есть она вышла на рабочий режим. И когда лампа потухнет, мы ее переводим в, авто, в автоматический режим. Сейчас выключится. Сейчас еще разогреем. идет. рабочий режим и теперь теперь вот выключаем подачу питания на свечу накала, роши и вентилятор вот все она работает теперь питание идет я... теперь питание идет постоянное питание то которое приходило на э, черный провод, она питает продукт продукту то есть зеленый для самого материала печка работает на вот она. вот чего они пыхают чего они пыхают потому что постоянно насасывает вот сюда бензина это моменты рожи. там трубочка такая она во-первых не должна быть забита 13. вот она работает штатно что делаем дальше значит выключаем подачу топлива вот этим топливом да? Включается электромагнитный план. Включаем подачу топлива. Ждем. Догорают остатки бензина в, банке, в котле. Практически догорели. То есть топливо догорит, подачи бензина нет и ток идет через. полностью его продует, затухло, да? Еще идет продукт. Продует и выключит сюда. блин, достаточно... Ну, это, наверное, хорошо, что она так продувается долго. Пока не остынет, наверное, до температуры, я не знаю, градусов 40, наверное. Нижний порог срабатывания, не знаю. Желе же столько, это же надо контакты выдержать, контакты 15 ампер. Тут теплым дует. Все. Рылюху отрубила, на этом работа печки закончена. Взрывались они лишь только из-за того, что их никто не смотрел, никто не обслуживал, никто ничего не делал. Вот такая вот печка.